Так, ребят, всем привет! Приветствую вас на канале MyElantra, на сайте myelantra.ru, в группе ВК и в группе Telegram. Также, ребят, ссылочка будет в описании. Еще у нас есть канал на Дзене. Ребят, извиняюсь, конечно, что видео не выходят так часто, как хотелось бы. Решаю вопросы по мере их поступления. Но уже накопилось, кроме вот этой вот проблемы по скрипу, еще накопилась проблемка по рулю. Точнее, под рулевому шлейфу. Загорелась подушка безопасности, беременный мужик на приборной панели, как его называют. Также все никак не поменяю. Шайбы на ступицах, на приводах точнее. Никак я не поменяю. Ребята уже в Телеграме уже меняют. Я не успеваю все, ребят, за ними. Хотя я уже собирался год их поменять. Времени реально, ребят, не хватает. Поэтому, не обессудьте, не обижайтесь. Что могу, то делаю. Так, что я сегодня хотел рассказать быстренько. Смотрите, ребят, значит, у меня машинка Hyundai Elantra MD 5-го поколения 2011 года. Значит, такая проблема. Пробег уже 222 тысячи километров. При повороте руля до упора в одну сторону, в другую сторону были слышны такие скрипы. Сейчас я в ролик вам ставлю. Ребят, всем привет. Вот слушайте. Вот именно смотрите, как получается. То есть от упора до упора получается в конце. Вот. Это что, две что ли получается? Шаровые опоры или одна какая-то? Вот. Значит, смотрите, не спешите, ребят, приговаривать шаровые опоры, что с левой стороны, что с правой стороны. Самое простое в домашних, так сказать, условиях можно будет самостоятельно продиагностировать источник этого скрипа. Как вообще понять, что у вас скрипит, с какой стороны? Смотрите, что нужно делать. Вам нужен помощник, запускайте двигатель, и пусть помощник вращает руль в одну и в другую сторону. А вы тем самым пробуйте. Здесь, конечно, не очень удобно будет на вывернутых колесах. Вот пробовать нужно будет за все вот эти шарниры шаровые. Это рулевые тяги, шаровые опоры, соответственно, стойки стабилизатора. Также откройте капот и послушайте со стороны этих опорных подшипников. Там может быть тоже. И также прислушивайтесь к самим пружинам. То есть на запущенном двигателе крутим рулем и вычисляем источник звука. Но потом, соответственно, покупаем запчасти, ищем их на любом автомобильном сайте, заказываем и меняем. Ничего, в принципе, сложного. Сначала я думал, как я уже повторяюсь, на шаровые, а оказалось это вот, смотрите что. Ребят, всем привет. Помните, я записывал звук, как скрипит у меня что-то. Я думал, это шаровое. Смотрите, вот в чем дело, ребят, видите? Вот це, водитель, ё-моё. Я не знаю, нижний как, целый. Где он там? Нижний вроде целый, а этот, бедняга порватый. Так что, ребят, смазываю сейчас и дальше будем кататься. Ты что, с ума сошел? Шучу. Я что-то в сети разочаровался, что-то я немного проехал на них, что-то они мне не понравились, эти стойки стабилизатора. Попробую другое что-то. Что посоветуете, ребят? С этой стороны сейчас тоже покажу, целый или нет. Где они тут вообще? С этой стороны целый вроде бы. Тут не видно нифига. Вот такие вот, ребят, дела. Так что, ребят, вот так вот смотрите. Будьте аккуратны, не покупайте лишних запчастей, которые не нужны по сути. А всего лишь навсего, получается, у нас был один неисправен пыльник на правой стойке стабилизатора.
Стойки стабилизатора я уже заказал. Ребят, их в принципе менять-то не сложно вообще. Колесо сняли, 2 гайки открутили. Если не откручиваются, срезаете их и ставите новые стоечки стабилизатора. Их еще называют косточками. Надеюсь, было видео полезным. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, заходите в нашу группу в Telegram. Там мы общаемся, много чем делимся. Даже некоторые части не выкладываю и на YouTube, потому что быстренько решили с ребятами какие-то вопросы, проблемы в группе Telegram. Ну и все, в принципе. Так что, надеюсь, было видео полезным. Всем пока, ребят.